Меня зовут Марина Козырева. Я занимаюсь керамикой, любимой керамикой из нашей осетинской глины. Это была моя мечта, мое большое желание заниматься этим очень много лет с молодости, но все как-то руки не доходили. Но потом случился щелчок, и решила, так, все, нужно заниматься этим. Так все и завертелось. В художественном училище есть великолепный преподаватель, скульптор Черчесов Таймураз, который познакомил меня с глиной нашей осетинской, научил ее готовить, которую у нас никто не готовит и не продается она. Научил меня ее готовить, научил меня лепить, выкручивать на гончарном круге. Дальше уже мое большое желание, моя большая любовь к этой глине и керамике вот дает какой-то результат. Несмотря на то, что я работаю с испанскими массами, французскими, немецкими, российскими, наша осетинская глина – это абсолютный лидер. Вот вы ее даже если в руки возьмете, вот, вы сразу почувствуете вот эту связь с поколениями нашими прошлыми, да, и вот просто изделие потом, даже когда начинаете вы готовить глину, и вот понимая, что вы вот это вот все готовите, вот эти все ступени вы проходите, а потом вот это изделие вы берете готовое в руки, все, это абсолютный космос, вы просто созидатель. Вот эти ощущения не гарантированы каждому человеку, и вот я вот постоянно пребываю вот в этом состоянии. Наша осетинская глина очень красиво звучит. Ни одна глина так и не звучит. Ни одна, ни немецкая, ни французская, ни турецкая, никакая. Только наша осетинская. Какой звук. И все по-разному они звучат. Все. Очень красивое звучание у нашей глины. Музыкальное. Все, что из нашей глины, это все с национальным колоритом. Вот все просто. Наношу орнаменты тоже наши осетинские, наношу на изделия, но больше прорисовываю сама произвольно какие-то вещи. Декоративные вазы, стаканчики, чашки, тарелки, все что угодно. Вот все, что вот в голову взбредет, то и делаю. Вот как оно мне идет в удовольствие, так и делаю. Вот без плана, абсолютно без плана. Просто беру комок глины в руки, и не знаю, что это будет, и по ходу что-то получается. Изучать материалы, изучать керамику, смотреть керамику всего мира, а потом уже, да, вот нужна насмотренность, и уже только потом это все будет собираться, изучать это все, и будет выстраиваться что-то свое. Вот по этому принципу и двигаюсь. Это все накалывается, замачивается, вымачивается долго, потом вымешивается неделю, если не больше, через одно сито, через одну фракцию, вторую, третью. Это все вот очень длинный, долгий этап. Слепили мы, вот, выкрутили, слепили, неважно изделие, оно высохло. Мы его затем зачищаем, замываем и начинаем лощить либо маленьким камушком, либо шариком каким-то. Вот это вот долго, вот этот блеск за счет этого и приобретается. А мы его вот сидим и монотонно натираем, затем запекаем. Вот. По выходу из печи мы его купаем в молоке, да, и опять запекаем ненадолго. И вот получается вот такой вот красивый цвет. И на финише это все затирается ганозисом, это пчелиный воск с капелькой кедровой смолы. Вот. И оно становится вот таким прям, вот, кто видит, тот сразу поймет, как это бывает вкусно и красиво. Ну, с сушкой это где-то 3 недели, с сушкой и с обжигом на одно изделие. Но они функциональны, как я уже сказала, что они затираются, они лощатся и затираются потом ганозисом, то есть они водонепроницаемые. Кипятком, холодная вода, кипяток, это все будет абсолютно функционально. Также иногда я расписываю глазурями, которым я училась в Санкт-Петербурге в Академии керамики. Вот, и по настроению тоже что-нибудь орнаментальное рисую. Но это так, по большому, иногда по редкому желанию. Конечно, в фаворитах у меня наша глина. В чем преимущество глазури? Ну, во-первых, я уже сказала, это цвет. Любой рисунок мы наносим. Если, допустим, в нашей глине я сижу, лощу, затираю, потом ганозисом это затираю, а это просто мы изделия выкрутили, слепили, сделали, окунули в глазурь, разрисовали и в печь, и все. То есть это работы немножко поменьше, чем с нашей глиной. Несмотря на то, что я делаю, мне мои изделия нравятся и окружающим нравятся, я считаю, что я хожу только у подножия керамики, нахожусь.
То есть там еще очень много времени, очень много знаний нужно получать. Все мои изделия выставлены в основном в Центре народных промыслов на проспекте. Вот основная масса изделий. Недавно я приняла участие в выставке в торговом центре «Галерея», в национальной выставке, приуроченной к праздничному дню. По итогу выставки меня узнали люди, стали больше узнавать. Вот. Было мне очень приятно, что кто-то приходил специально из-за моего стенда туда посмотреть мою керамику со словами, что мы уже знаем ваши работы, и мы уже вот о вас знаем, и вот ваши работы. Это было так мне приятно, еще больше меня погрело то, что приходили ремесленники, и ремесленники давали свою оценку моим работам. Вот, это очень было приятно. Были предложения, даже с другой республики поступило предложение о сотрудничестве с нашей республике. Вот, то есть, вот, результат этой выставки был такой. Организаторам этой выставки большое, огромное спасибо. Все мы знаем обычно, как вот мы смотрим на видео или как-то, что вот сейчас я сяду за круг, и вот это вот все, и вот это вот вытянется изделие, вот все с легкостью. Нет, абсолютно не так. Я очень нервничала и злилась на то, что у меня вот как вот я вот думала, что я сейчас сяду, и все, вот оно выросло, мое изделие. Нет, это долго пришлось ставить руки, учить, чтобы это вот все вот было неотделимо, головной твой мозг, руки, вот это все, чтобы в моменте это все одновременно срабатывало. Это прям нужно тренироваться. Иногда вот иной раз неделю я, если не трогаю гончарный круг, то сажусь, как будто в первый раз я это делаю. То есть это нужна постоянная практика. Во-первых, это дает свободу мыслей, полет мыслей, фантазии, усидчивость, что самое, упорство учит, потому что когда один раз у тебя не получилось, второй раз не получилось, треснуло в печи, и ты, как так, вот, а потом опять надо, нет, я все равно это добью. Это дает свою какую-то степень упорства, усидчивости, ну и вот созидание твое. Вот, ты, клянусь, чувствуешь себя созидателем, потому что я не знаю, как остальные керамисты, но я же уже рассказывала про глину, которую вот добывают, потом я ее готовлю, и вот просто ощущение невероятное. Я всем рекомендую, я всем желаю заниматься керамикой, абсолютно всем.